Привет, мои дорогие девочки! У нас такой расклад небольшой. Это канал о главном и случайном, где мы гадаем с вами без вариантов. И мы сейчас посмотрим на такую тему. Бывший преследует, да, сделает ли он что-то, способен ли он на что-то. Давайте посмотрим, да. Вот у нас Стеф предложила, скажем так, бывший, которого бросили, и теперь он преследует. Не навредит ли он каким-то способом, да? Давайте посмотрим на вашего вот этого бывшего. И вообще, девочки, знаете, когда эти бывшие преследуют, они преследуют только из своей злости, из-за того, что вы их бросили, или они чего-то от вас не взяли, что они хотели бы взять, понимаете, ушли ни с чем. Поэтому и вот часто еще от обиды такое, типа, ты меня бросила, а я тебя верну и брошу назад, да. И вот эти вот бывшие всякие лезут. Поэтому давайте посмотрим. Бывший преследует сейчас, вот на данный момент, когда вы этот расклад нашли. Давайте посмотрим. Восьмерка хазардов. Он ничего не будет делать, девочки. Ваш этот бывший, про которого вы думаете, которого вы боитесь, ничего не будет. Это только разговоры, и выпал еще отшельник. Он чувствует себя, вот этих отшельниках, он чувствует себя брошенкой, он чувствует себя побитой собакой, да. Он виноватит вас вот в каком-то своем одиночестве, в своих неудачах, и поэтому вот ему прям хочется с вами этим поделиться, да, закрыть эту какую-то свою боль, а вы не даетесь, и от этого человек вот просто идет к вам и преследует вас для того, чтобы типа с этим поделиться. А делиться отшельничеством с вами нельзя, не надо, девочки. Это делятся вот этим вот плохим. Хотят, чтобы вы тоже съели вот эту гнилую рыбку, понимаете? И они вышли победительницей из этой игры. Но восьмерка азартов, это говорит, вот смотрите, даже на карте очень красиво и правильно изображено, да? Такая кунсткамера, в которой голова в каком-то растворе, да, его побитая собака, которая ничего не может, только вот пугает своим внешним видом. Давайте еще посмотрим. Бывший преследует. Ну и вот, ваша вот эта вот бывшая пара, девочки, что тут еще говорить. Два старших аркана, отшельник и императрица, да. То есть вы живая, смелая, сильная, красивая, а он все наоборот, да. И поэтому, вот как я и сказала вам вначале, он хочет поделиться с вами своей вот этой вот бедностью, этой гадостью. Он не хочет жрать, а в одиночестве вот это все которое на него свалилось, да. И он, да, он еще виноватит вас, но тут вы не виноваты. Это и ему понятно, ему это понятно, девочки. Он видит вас той же, отшельник видит вас той же императрицей, понимаете? Он понимает, что он, это как, знаете, волчара позорный, который не он видит вас, человека, да, и он хочет вас сожрать, скажем так, да, хочет вас сожрать, но у него маленькая пасть, и эту пасть можно порвать, скажем так. И поэтому он не лезет, но он вот смотрит на вас такими глазами, и этого вы пугаетесь. Что он может сделать, императрица? Ничего он не может сделать. У вас, вот у него, как выпал этот старший аркан отшельника, так и у вас выпал тоже старший аркан, да? Вы не выпали слабее его, вы выпали сильнее его, понимаете? Но вы видите вот это все. Но есть и минус такой, да, бывший преследует. Он долго-долго о вас еще будет думать, да. Он долго-долго не будет вообще пытаться замять вот это вот желание какое-то, да, где-то вас наказать. Но это он просто может писать вам, там выкладывать ваши фоточки какие-то куда-то, да, и все остальное. Но на самом деле он ничего не может вам сделать. И единственное, что здесь надо сделать, девочки, для того, чтобы вас не преследовал вот этот вот, чтобы вы не черпали вот это. Вот понимаете, он вам напишет, допустим, или позвонит, и вы вот поднимете трубку или прочитаете. Вы как будто, вот знаете, козьих колдебок наешьтесь, понимаете? Оно вам надо. Поэтому здесь лучшее средство, когда он перестанет вас преследовать, это везде его заблокировать,
игнорировать, никогда не поднимать трубку, да, или вот чтобы он не мог до вас достучаться, чтобы вылить это все. Он же ходит с вами, с этим вот выгребным ведром, понимаете, наполненным до краев, для того, чтобы вас сверху вот этим вот полить. И если вы будете даваться, он будет вам это скармливать, понимаете, скармливать, и вы будете, и он будет доволен, а вы будете думать, нафига мне это надо было. Поэтому здесь, если он уже выпал в этих отшельниках, значит, его в эти отшельники и вы должны добавить. Понимаете? Заблокируйте его, поменяйте номер телефона, не бойтесь, да, сделайте свои соцсети закрытыми, недоступными для этой шкуры. Смените фотку. Даже, знаете, я вам даже посоветую, возьмите свою фотку, добавьте ее в любое приложение и сделайте задание для ИИ, типа нарисуй меня, возле меня красивого, жгучего, какого-нибудь накачанного брюнета, реалистичного, чтобы вот он мне, как будто мы держим розу, и создай это, как будто наше семейное фото. Все, девочки, поставите на заставку. Короче, он знать об этом не будет, понимаете? И он не будет думать, а вот вы солгали или еще что-то. Или вообще в форме полиции нарисуйте кого-то рядом, как будто вы обнимаетесь с кем-то, и другой этот мужчина от счастья такой веселый. Например, в военной форме, в полицейской форме. Вот этот отшельник, он не будет... это, знаете, волчара, которая не будет воевать с кем-то, кого он видит более сильного. Он не должен видеть слабости в вас, и он боится вот этих вот более сильных. Поэтому вы не можете не отторгать его именно вы сами, потому что он все равно где-то, может, у вас не хватает сил, и поэтому он все равно будет знать, она все равно слабачка, типа, я все равно буду лезть, да. А вы добавьте кого-то, кто сильнее его, сделайте такого человека рядом с собой, да, привлеките такого человека. Или скажите, знаешь, вот мне вот тяжело, я хотела бы, чтобы ты мне помог, да, чтобы побыл со мной рядом, пока вот... Или давай устроим фотосессию, или видео снимем, как мы с тобой вот проводим хорошо время. И, девочки, все, если ваш этот бывший увидит, он отстанет. Давайте еще посмотрим. Бывший преследует, сделает ли он что-то, хочет ли он навредить. У него, девочки, нету доступа к вам. 4 мечей выпала. Он не может этого сделать вам. И 9 мечей выпала. Навредит ли он вам? Нет, девочки. Он знает, что это наказуемо и что он обнулится. Он боится судов, он боится полиции, он боится вот этого всего. Он боится шестого старшего аркана влюбленных, то есть он боится всех тех, кто любит вас, и он боится обнуления, он боится остаться в дураках, он боится быть наказанным и посаженным куда-то. Поэтому совершенно его не бойтесь. Совершенно не бойтесь его. Главное, просто уберите его. И вот смотрите, то, что я вам сказала про то, что надо привлечь еще кого-то. Вот смотрите, король кубковый и 21 старший аркан выпал. В вашей борьбе и в вашем сохранении против вот этого своего бывшего вам поможет рядом находящийся мужчина. Причем, девочки, я тоже знаю, о чем я говорю. У меня тоже был такой, знаете, бывший, которого, да, я тоже бросила, да, и он такой вот, ну, такой вот аж от гадости это не мог, понимаете? И что вы думаете, да, вот когда я ему говорила, знаешь, все, дорогой, сейчас мы тебя сдадим в наряду, да, и я тебе сдам и глазом не моргну, понял ты, козел. И все, девочки. Единственное, что он там пробовал что-то делать, это он где-то насобирал мои фотки, это, короче, скопировал у меня там с ноутбука мои старые фотки 15-летней давности, да, и где-то выложил в интернет и подписал какими-то другими именами. И вы думаете, на меня это повлияло? Да вообще. Я просто это все заскриншотила, и любое мое тоже обращение в органы, да, и он знал это. Я сказала, я ему так и написала, еще раз, вот ты что-то выложишь сейчас, чел, да, ну, типа, в милиции за тобой наблюдают.
Все, пропал, пропал, понимаете? И это такие вот дела. Но у меня хватило сил, как бы, вот этого преследователя своего угомонить. У меня взгляд такой еще, знаете, это был. Ну и, конечно, другими моментами тоже на него повлияло. И где сейчас это конченое говно? Я даже не знаю, девочки. И даже не интересуюсь. Поэтому вот эти вот все бывшие, они налетают, преследуют именно вот это первое время, пока он лечится. Понимаете, лечится, забывает, пока он найдет новую какую-то себе там жертву или счастье добьется. А когда вы не будете на него полностью реагировать, то, что он ждет от вас, именно ваша реакция, он просто свалит в небытие. И запомните, мои дорогие, да, вот это серьезная ситуация, да, и она кажется, что она очень опасная, когда вас преследует этот бывший какой-то, да, и ваши чувства страха и тревоги, они оправданы все-таки, да, но вот надо понимать, что такое преследование, да, преследование – это не любовь. Это не любовь, это нарушение, девочки, границ. Это нарушение ваших границ. Это первое. А второе – это преступление. Понимаете? Да, может быть, в уголовном кодексе, может быть, как-то это типа не обозначено, но когда вас преследуют, вы вправе обратиться, понимаете, к органам государственным органам по защите ваших прав и интересов. И они этого боятся. Они этого боятся. Вы вправе обратиться к любому такому сильному человеку, который этим занимается, понимаете? И они стараются всегда этот уголовный кодекс не нарушать, потому что они за свою задницу переживают, понимаете? Так, и что нужно делать? Давайте сейчас с вами вот даже без карт Таро я вам тоже расскажу, да, что делать. Не надо вот прям в первое время, вот это, когда вас преследует, и вы когда это очень чувствуете, переживаете насчет этого, да, думать, что он сам остынет. Вы должны думать в первую очередь о своей безопасности. И вот самые немедленные действия, которые вы должны сделать, да. Первое. Полное прекращение контакта. Я вам тоже об этом говорила. Он должен в этих отшельниках быть сам, понимаете? И очень многие девочки боятся этого полного прекращения контакта, как будто бы, если они его заблокируют, он сейчас приедет и будет преследовать. Нет, девочки, не приезжают такие, понимаете? Не приезжают. Он может где-то попятиться, но он личные ваши границы не нарушит. Вы его заблокируете и все. Понимаешь? Если вы уж очень сильно боитесь заблокировать или полностью прекратить с ним контакт, вы просто не блокируйте, а просто, знаете, не отвечайте. Пусть он видит там просмотрено, не просмотрено, но не отвечайте. Понимаете? Вообще на него, да? Никаких ответов у вас не должно быть на звонки, на сообщения, какие-то его письма, ничего. Никаких объяснений вы не должны давать. Никаких, вот он может вас уговаривать, или вы можете его уговаривать, тоже ничего не надо. Спорить тоже с ним ничего не надо. Это человек больной. Тот, который преследует другого человека, это больной человек, понимаете? Больной. Ноль контакта, полное, понимаете, есть еще один такой момент. Когда полностью игнорируешь человека, он сам придумывает за вас то ваше поведение, понимаете, он сам придумывает. И когда он заходит в этих придумках далеко, например, да я ворвусь к ней и забью ее, да, он придумывает за вас вот этот ответ, который он получит, и он его боится. А она тогда обратится в полицию, или она там, она придет с какими-то бугаями и забьет меня. Поэтому, девочки, они потом, со временем, они сами отвечают на эти сами вопросы. Так они спрашивают вас, да я приду тебе, там, типа, начищу рыло, там, или еще что-нибудь, понимаете? А на самом деле, и вы даете ему ответ, и вы не говорите, что вы начистите ему рыло, понимаете? Вы ж не говорите ему в ответ. И из-за этого он чувствует себя сильнее, смелее, понимаете? А когда вы его игнорируете, он сам ищет ответы на свои вопросы. И сам на эти вопросы свои же отвечает, понимаете? И главное, вот любая твоя реакция, да, негативная или положительная, она питает его интерес, да, она дает ему понять, что он может до тебя достучаться, и это важно ему для того, чтобы он излил все свое г на тебя, понимаешь? Второе,
все скриншоть, да, документируй все. Ты можешь завести вот прям отдельный файл, папочку в телефоне, где ты, потому что все он может стирать, понимаешь, он может стирать вот все, что он тебе вот такого гадкого написал, да. И даже если он тебе голосовые записывает, а ты можешь написать: ты, пожалуйста, напиши мне в это в словах, я хочу заскриншотить для органов. Все, понимаете? И вот, даже такое можно делать, да. И всегда указывайте дату, время, место каждого вот этого случая. Дату, время, место каждого этого случая. Содержание звонков, сообщений, скрины, короче, все это делаете, да. И, например, факты личного контакта, то есть где-то он вас ждал, да, во что он был одет. Вы можете его как-то сфоткать, да, или, что какие были при вас свидетели в тот день. Вот тоже все записывайте, где он когда вас преследовал, потому что даже если вы обратитесь в полицию, да, ну, вам надо будет что-то это написать, да, а не в общем, а именно так. Но даже если, девочки, если не обращаться в полицию, если вы это все ему, увидите, что у вас это все расписано, да, что вы еще более больной человек, чем он, и сфоткаете ему, когда он вас преследовал, и сбросите, скажи: а я могу с этим и с другими, и написать, и с другими доказательствами я могу пойти туда, куда надо пойти. И уж точно тебя будут, не ты уже меня ловить будешь, а тебя будут ловить. Понял? И вот так вот. Главное вот так вот не бояться, когда даже если он вас преследует на самом деле, да. Короче, все надо сохранять вам, все эти голосовые, вещественные доказательства, если вдруг чего, да, тоже все это делаете. А лучше еще, девочки, вот есть соцсети, и если вам где-то вредят там дверь, он порезал или еще что-то, просто снимаете видео и выкладываете в соцсети. В свои соцсети. Не бойтесь, девочки, все вот эти вот преследователи, они боятся огласки. Как маньяки, которые начинают женщина, например, орать, и они этого боятся. Зачастую, как воры, которые боятся, когда кто-то: пошел вон отсюда, они этого боятся. Всегда убегают, потому что они животные. Ну и, соответственно, блокировка, да, то есть вы должны его заблокировать везде. Телефоны, мессенджеры все, соцсети его везде, чтоб электронную почту даже. Вот, кстати, это тоже очень хорошо, да. И вам надо оповестить своих близких. То есть вы не бойтесь говорить своим близким о том, что вас кто-то преследует, да. Вы должны обязательно поделиться этим с семьей. Любят вас, не любят, можете вы, не можете, желательно сказать, не просить даже помощи, а рассказать семье, друзьям, коллегам, особенно тем, кто может с ним столкнуться, да, на вашей работе, к примеру, да, что вы разорвали отношения и что он ведет себя неадекватно. Понимаете? И попросите их не передавать о вас никакой информацию или сразу сообщать вам, если он будет пытаться с ними, например, связаться. И если, и даже вот безопасность ваша на первом месте, и поэтому, девочки, если все-таки вы боитесь, что вы с ним где-то встретитесь в живую, да, договоритесь, например, с кем-то близким о каком-нибудь кодовом слове. Это тоже важно. На случай, если вам срочно понадобится помощь в его присутствии. То есть, если он где-то все равно вас выцепит, и вы, например, не можете вот с ним по-нормальному разговаривать, вы можете, например, в мессенджере написать вот это слово какое-нибудь, да. У нас было, кстати, с подружками всегда два слова: солнышко и облачко. Солнышко и облачко. Я вот как сейчас помню. Это обозначало: солнышко все хорошо, а облачко плохо. Да? То есть вот так вот. И мы друг друга так поддерживали, спрашивали, типа, как дела? И кто-то писал солнышко, значит, мы не трогали. Облачко, значит, мы начинали наяривать, звонить, узнавать там, как так все. Было такое. И так, это классный способ, кстати, да. И второе, надо вам еще усилить свою собственную цифровую безопасность, да. То есть, девочки, он может где-то подбирать пароли от ваших почт, от ваших соцсетей. Это по-любому, они даже могут платить деньги для того, чтобы вас в соцсети попытался кто-то взломать. Поэтому желательно часто менять пароли от почты и от соцсетей, да. Или там двухфакторная аутентификация, по Face ID, к примеру, да. Ну, короче, много чего можно придумать такого.
Вам надо сделать свои соцсети максимально приватными на это время, удалить общих друзей, через которых он может заходить, кстати, да, и которые могут передавать ему какую-то информацию о вас. И проверьте, не привязан ли его, кстати, аккаунт к вашим облачным каким-нибудь хранилищам, понимаете? А эти на Самсунгах везде эти облака есть. Так, и смотрите, главное еще, измените свои поведенческие привычки хотя бы на время, да. То есть на время смените маршруты на работу, на учебу. На работу и на учебу, девочки, ходили одним способом, ходите в другим. Вы выходили раньше за какое-то определенное время, выходите по-другому, да, и ходите вообще другим путем, которым вы ни разу не ходили, где он может вас не сдать. График посещения магазина, где он тоже может вас сдать. Спортзал, да, надо менять, потому что вот этот бывший, он будет все использовать для того, чтобы как-то с вами увидеться. И, короче, обязательно не ходить в одиночку в темное время суток. А какие, например, юридические шаги, да? М, можно сделать, ну, смотря где, да, смотря в какой стране вы находитесь, да, но можно сделать официальное предупреждение, да. То есть, что если вы этого еще не делали, то можно ему даже отправить, ну, это как где, да, то есть под разные страны, заказное письмо с уведомлением или сообщение с функцией «Прочитано», в котором вы должны ясно сказать ему, что все отношения между нами окончены, любые, потому что он может потом, знаете, врать все что угодно. Это типа она меня вызвала туда-то, сюда-то. Но вы должны вот это вот сохранить. Все отношения между нами окончены. Любые дальнейшие попытки связаться со мной, встретиться, следить за мной или как-либо, например, иначе взаимодействовать со мной являются нежелательными. И я буду рассматривать такие действия, как преследование и нарушение моих прав. Прошу вас прекратить любые контакты. В случае продолжения с вашей стороны я буду вынуждена обратиться в правоохранительные органы. И вот это даже формальное предупреждение может стать важным доказательством в полиции. То есть, как бы полиция может, например, понять, закончили вы отношения, либо это милые бронятся, только отешатся. Когда вот ты, он, ой, да, мы просто поругались, мы просто то, все. Вот в этом вот вся беда. Потому что вот если вы вот True Crime какой-то смотрели, да, вся беда в том, что вот это обычно говорит, я с ней не расставался, да, а доказательства какие? Поэтому все должны знать, что вы расстались. Потом даже, например, да, вы собрали доказательства. В полицию тоже не бойтесь идти. Не бойтесь, девочки. Дадут этому ход, не дадут этому ход, неважно. Главное, что вы туда обратились. И даже, что ваше там заявление вот это принято, да. И даже то, что вы ему сфоткаете, что заявление на него принято, это на него тоже охлаждающим образом подействует. И кстати, заявление, вот как есть заявление о преследовании, да, есть и угроза убийством статья, вымогательство статья, или это статья оскорбления, это статья нарушения неприкосновенности частной жизни. Это все статьи, знаете, чего я вам говорю, да? Уголовного кодекса, девочки. Вам надо, главное, когда вы вдруг до этого дойдете, вам надо брать это заявление, чтобы ваше зарегистрировали, да, или там талон уведомления какой-то дали. Если вам отказывают, вы можете пойти в прокуратуру, да, или вышестоящее отделение, вообще не проблема. Это просто дело вот 15 минут. И вот вы можете это делать в страхе, но, девочки, вот это тоже иногда очень важно сделать, если уже прям что-то далеко у вас заходит. И суд, девочки, суд отрезвляюще действует на всех этих хейтеров, на всякую эту чепушню. Понимаете? Они все смелые только там, где это никто не видит и вне правового поля. Да? Как только вот это все другое начинается, когда их уличили, их увидели, они начинают, вот знаете, сдуваться, побыть похожими на кучку собачьего на улице по весне, знаете, когда снег растаял. Вот такие они. А,
Можно, если, можно даже просто к юристу платному обратиться или даже бесплатному. Есть и бесплатные такие юристы, которые помогают выстраивать стратегию именно в вашей ситуации, да. Очень много таких сейчас всяких есть, там, например, помощь от домашнего насилия, да, тоже это все есть, девочки, есть. Такие вот дела. И главное, вот вы думаете, что вас преследует то, что, может быть, вы в чем-то виноваты. Нет, девочки, вы ни в чем не виноваты за то, что вас преследуют. Очень часто вот это вот больные люди преследуют. Не может совладать с собой, как конченый себя ведет, вот и все. Можно, кстати, обратиться к психологу. Вот именно вот если вы в стрессе, в страхе, да, э, это стресс все-таки, это травма. И он, психолог поможет вам справиться с этим всем. Он поможет, потому что там есть всякие тесты, всякие, знаете, гештальт-терапия, такая терапия. И просто найти вот своего такого вот психолога, который может сделать, восстановить тебе твое ощущение безопасности. А что нельзя делать? Вот я просто даже вам напоминаю, возможно, вы без меня это все знаете, да? Никогда не соглашайтесь на эту последнюю встречу для объяснений. На эту последнюю встречу никогда не идите, никогда не соглашайтесь на нее. Никогда, девочки, да. Не жалейте его, не надо его жалеть, лечить или достучаться до его разума. Понимаете? Если бы он человек разумным был, он бы вас не трогал, пожелал вам счастья и ушел бы, да. И нельзя игнорировать явные угрозы, да. Любые угрозы причинить вам вред себе или вот близким, или он, я помешан, да. А я таких мужиков очень много видела, и иногда женщины велись на это все. Но как только говоришь, девочки, как только говоришь, ай, ну, иди, давай, да, типа, ну, а потом мне там позвонят, скажут, что там произошло. Не бойтесь этого, не бойтесь. Или скажите, что, ну, раз ты точно это хочешь, ты точно? Тогда я звоню сейчас в милицию, говорю твой адрес, и пусть к тебе приезжают, что ты мне это сказал. Вот и все, девочки сразу убаюкиваются они, да. М, Вот такие дела. И ты всегда помни, что ты имеешь свое личное пространство и полное право вообще на свою личную жизнь и безопасность, да. И его чувства — это его ответственность, а не твоя. И тебе надо действовать всегда твердо, последовательно и защищать себя. Понимаешь? И все доступные средства для своей защиты ты можешь использовать, потому что ты — это ты, и ты у себя одна. Помни про это. А вот расклад мы этот сделали, девочки, с вами. Я тут говорю, что, смотрите, у него отшельник, у тебя императрица. Вот это самое главное, да. И то, что он просто хочет поделиться своим Г с тобой. И твоя задача — это Г на себя не брать. И желательно, конечно, все-таки здесь подключить еще какого-нибудь реально мужчину, такого вот, с которым практически можно жить, девочки. Если вы боитесь даже жить одна, вам надо вот хотя бы брата, отца, какого-то друга своего, знакомого подселить к себе. Понимаете, вот чтобы с вами вот пожили вот это вот время какое-то, чтобы даже тот, который преследует, он будет, знаете, у них такой вот нюх, и когда он видит, что вы не одна, да, он сваливает. Вот и все. Такие вот дела, девочки. Опыт у меня тоже есть избавление от этих чмырей. И есть, да. Самое крутое, и это был всегда игнор. Самое крутое. Самое крутое. Игнор полный. Все, котики. Люблю вас, целую, обнимаю. Не бойтесь. Не бойтесь никого. Но надо действовать хитро, как лисичка. Все, котики. Пока-пока.